А помните, в детстве мы верили в сказки? Шагали по лужам весной босиком. Зеленые вишни срывали с опаской и строили домик в саду под дождем. Друзей мы всегда и во всем защищали. Хранили их тайны, делили печаль. Мы лето с зимы так отчаянно ждали, в глазах доброта и улыбки вуаль. Вы помните в детстве малину в стакане? Оладушки мамы. Стакан молока, и Вовка противный всегда хулиганил, стрелял из рогатки. Стоял у окна. Вы помните классики? Мел на асфальте? Анкеты подружек. И первый скандал, когда этот Вовка продрался с Андрюшкой за то, что меня за углом целовал.